Это были правила, утвержденные и нарком здравым, и нарком Юстом от 2022 -го года. И к средним да, телесным повреждениям э, правила звучали так. К менее тяжким относятся, относятся расстройства здоровья, не опасны для жизни, но постоянное или длительное нарушение функции какого-либо органа. В примечаниях же к этим правилам по поводу вот, расстройства здоровья не опасного, но постоянного, опять как спутата, следует носить такие, как, как того потерпевшего, не наблюдать симптомы, заставляющих врача опасаться за жизнь потерпевшего. Но существует неизлечимая болезнь или болезнь, имеющие длительный хронический характер, например, грыжа, каловые свищи, мочевые свищи, падение матки, травматические неврозы и прочее. В годы Российской Федерации уже 26 -го года звучал примерно так, как 22-го, то есть, но ну, средние это были легкое телесное повреждение, не опасное для жизни, но причинившее вопрос здоровья. Относительно Украины, 147 статья 27 -го года Криминального уголовного кодекса, средняя степень тяжести определялась как менее тяжкое телесное повреждение, не опасное для жизни, но причинившее на нарушение функции какого-либо органа или длительного здоровья менее тяжкого характера. И существовали правила, учреждены опять же Российской Федерации, которые действовали на территории, в том числе, Украины. Где э, по поводу опять же, эта статья относится к средней степени повреждений, относится к легким, интересным повреждениям, не опасно для жизни, но причиняет здоровье здоровья. Следуют относить такие, которые приносят собой или постоянную трату способность менее одной трети, или длительное нарушение функции какого-нибудь органа, или какие-либо заболевания длительные, но не опасные для жизни. Это же было примечание в этом пути относительно по поводу ослабления функций органов. Например, до вступления в действие уголовных кодексов 61-х годов на территории Советских Республик, например, тоже в Молдавии действовал уголовный кодекс Украины, и в этом периоде, например, при проведении экспертизы на территории Украины необходимо было также Э выводы эксперта должны были соответствовать статье 153 кодекса нашей республики как умышленное нанесение удара, побоев или иные насильственные действия, причинившие физическую боль. И как пример, это содержание акта судебно исследования э того времени. В заключение, на основании данных институт, когда потерпевший говорит, что ее били, но повреждений нету, эксперт писал, что Прихожу заключение, что если бы и и были нанесены удары в область лица и правого бедра, указанные ее время, то таковые, как не оставшиеся у себя следов и не вызвавшие нарушения функций органов, должны быть отнесены к разряду физических насилий. Понятно, да, что на сегодняшний день мы этого не определяем. А теперь, э, после вступления всех новых кодексов, в 1961 году, они как бы, когда мы начали смотреть, опять же, на мой взгляд, э, на наш взгляд, вернее, они, во-первых, отличались между собой, это раз, и существовали до 1978 -го года, пока, как бы, э, в основном, э, милицейская, скажем так, общественность прокурорская к этому не призвала медиков, потому что и наказания за одни и те же преступления, и э, их полкования, ну, да, они были разные. Российская Федерация. Средняя степень тяжести. С 35 тяжести больше 28 дней. Украина с 35 тяжести больше 12 дней. Честно стал вопрос, почему на территории Украины за 35 тяжести начиналось 12 дня, а в России 28-го? Чем отличались повреждения на территории России от повреждений на территории Украины? Беларусь больше 29 дня. Молдавия больше 28 дней. Таджикистан больше 21 дня. Это существовало до нового приказа Союза 1978 года. Как из примера работа у нас эксперт бюро Алексей который сказал, да, когда я учился в институте, один студент, э, один студент сломал нос другому студенту и за это сел в тюрьму. Что сейчас, как бы представить себе, очень тяжело. Вот сих этих дней, почему то все-таки как бы Общесоюзные правила выбрали именно эти дни. Как бы, любая литература, которая была доступна э, в использованию, она как бы не дала этого ответа вообще. Правила, которые, в том числе союзные, они, опять же, никак, никаким образом не объясняли, почему они все-таки выбрали 21 день. Все-таки. Здесь, правда, это как бы вводная таблица в определении понятия, что такое повреждение, и в определении этих дней. И наличие обоснований этих сроков, почему именно так было 28, 21, 12. Ну, союзные правила можно э, сказать, что просто составили по принципу математики, сложили существующие на территории республики поделили на количество и вышли на такую цифру. Больше как в объяснении, по крайней мере, в доступных источниках мы не нашли. То есть остал да, да, 21 день. Опять же, эти союзные правила, которые продолжают существовать и после распада Советского Союза, в России, кстати, как я, опять же, может быть, я не прав поправить, а до 1996 -го года было союзные правила, потом российские, а потом опять время, там лет опять-таки опять союзные ну, ты скажешь, давай, Да. В плане того, что как бы понятно, что легкое телесность повреждения повлекшее расстройство здоровья и среднее те же интересные повреждения, как бы, отличается, как, в принципе, и уголовное наказание, которое согласно сейчас нашему э, кодексу. И поэтому, как бы, оценка вот э, длительности расстройства здоровья и его э, определение его, как бы, срока, как бы, она заставляет, опять же, думать, почему именно так. Опять же, в этой работе поздно когда он э, посылался на э, криминальное право Франции, Венгрии, Норвегии, то там были такие цифры. Меньше 8 дней, 8 20 дней, больше 28 дней, меньше или больше двух недель, например. То есть как бы в принципе эти цифры еще идут оттуда более 100 лет назад. Понятное дело, что в некоторых республиках, например, как э, Беларусь и Молдавия, легкое телесное повреждение, которое нет. Чинила, да, расстройство здоровья, самая низкая. Вообще они уже не в, не в, уголовном кодексе, а перенесены в административный кодекс, про административные правонарушения. В некоторых же державах, например, как Беларусь та же самая, и уже Узбекистан, на законодательном уровне, то есть конкретно в статьях уголовных кодексов, назначен именно этот срок длительности расстройства здоровья. И тем более, как уже белорусы, по-моему, пошли дальше, они уже э, даже в... Э, длительность здоровья, как у них есть критерии для тяжкого телесного повреждения. Понятное дело, что в нашей стране вводятся новые уголовно процессуальные законодательства, новые э, уголовное законодательство и по врачу к э, Евросоюзу, как бы наше уголовное законодательство меньше криминализированное, скажем так, э, идет декриминализация многих статей, поэтому как бы если мы, э, наша страна не пойдет по пути Беларуси и Узбекистана, когда Верховный Совет законом утвердить количество дней для степени тяжести, Но, в принципе, это лежит на нашей сегментарской общественности. И если даже первый вопрос, а для чего, ну, просто так и сказать, например, просто мое желание, образно говоря, да, сделать так, чтобы средние были 42 дня. кто может возразить, пожалуйста. Спасибо. Спасибо. Вопросы есть? Пожалуйста. Камара Ширина-Личман, заместитель начальника Главного Дрона Минздрава Украины. Какие критерии по личному Не 48, я сказал 42. 42. Никаких, 50? можно 45. Я вам сейчас говорю, если, опять же, наше руководство сделало 45, то Минздрав подпишет эти цифры. Я пока говорю просто, если сейчас потолка эту цифру, потому что нигде, нигде, даже 21 день я не нашел, обоснования. Если бы я нашел обоснование 22 дня, то можно было бы обосновать 42 дня. А? а почему рано все за критерия? Но этого нету нигде. Вот в чем все дело. Дело не голосование. Нет, опять же говорю, можно даже оставить это все, отдать новостку законодательству. И там в комитетах Верховной Рады все так и не хотят. Тогда нас об этом никто не спросит. Я и Белоруссия и Узбекистан пошли по этому пути. Спасибо. Докладно приглашается профессор.